Ровно год назад белорусский народ проголосовал за отставку Александра Лукашенко. Однако вместо современного правового государства мы столкнулись с 12 месяцами насилия, расширяющихся политических репрессий и цензуры. Но несмотря ни на что, политические перемены в Белоруссии неумолимо приближаются, и пришло время усилить давление. Спасибо. Желание убрать последнего диктатора Европы не имело ничего общего с геополитикой. Оно не было связано ни с Россией, ни с Западом. Истина была гораздо проще. Белорусы просто устали от скрытного автократического правления Лукашенко. Они хотели того же, чего заслуживают и хотят люди во всем мире – честного и подотчетного правительства. Все более абсурдный и преступный характер режима Лукашенко стал еще более очевидным, когда спортсменка олимпийской команды Беларуси в Токио Кристина Тимановская осмелилась критиковать свой тренерский штаб. В ответ ей пригрозили наказанием, посадили в машину и против ее воли отвезли в аэропорт. По сценарию Лукашенко это ответная реакция на тех, кто бросает вызов власти по любым основаниям, политическим или нет. Другим повезло меньше. В самой Беларуси день за днем гражданских лиц запирают в милицейских фургонах. Более 35 тысяч мирных демонстрантов уже были задержаны и подвергнуты пыткам. Как минимум 10 человек погибли. А гражданское общество фактически объявлено вне закона. Тактика Лукашенко по отношению к инакомыслию и критике распространяется даже на иностранную территорию. В мае был захвачен самолет авиакомпании Ryanair, а теперь реализуется циничная политика Лукашенко по переброске беженцев с Ближнего Востока на границу с Литвой. Виталий Шишов, белорусский активист, проживающий в Украине, был найден повешенным в парке недалеко от своего дома в Киеве. Шишов руководил неправительственной организацией, которая помогала его соотечественникам бежать от преследований. Местная полиция сейчас расследует возможную версию убийства. Если сложить все эти факты вместе, то становится ясно одно. Это режим. Режим, который вышел из-под контроля и ведет кампанию террора и запугивания, которая становится все более жестокой и не знает ни моральных, ни территориальных границ. Сейчас уже должно быть ясно, что ни ЕС, ни весь мир не смогут избежать последствий действия Лукашенко и должны будут действовать хотя бы для того, чтобы защитить себя. Последний раунд санкций ЕС можно только приветствовать. И хотя негативные последствия могут затронуть рядовых белорусских граждан, они считают, что если это необходимо для того, чтобы сдержать все более неуравновешенного Лукашенко, то так тому и быть. Некоторые считают, что санкции ЕС могут подтолкнуть Минск в объятия Москвы. Однако это делают не санкции, а сам Лукашенко, который просит Россию помочь ему остаться у власти. Что же делать Европейскому Союзу дальше? Для ЕС жизненно важно оставаться влиятельным, расширять и ужесточать санкции там, где это возможно. Следует использовать все доступные способы, чтобы продолжать разъяснение о том, что сохранение власти Лукашенко в будущем – это международная изоляция и, следовательно, тупик. Кроме того, можно и нужно сделать больше для создания международно-правовых механизмов для привлечения к ответственности лиц, виновных в нарушении права человека в Беларуси. Лидеры ЕС также должны приложить больше усилий для созыва международной конференции высокого уровня по Беларуси. Именно усиление международного давления на режим со всех возможных сторон позволит добиться политических перемен в Беларуси. Некоторые могут сомневаться в том, что автократ когда-либо уйдет. Они забывают о решимости белорусского народа, которая, как я знаю, стала только сильнее. Прошел год с момента выборов. Но падение диктатора так же неизбежно, как и раньше.